Здавалося б, сірники і нічого більше. Та в руках Йосипа Осташинського вони стають магічними, запалюючи при цьому не гілля, а людську душу. Думки людини, а тим більше людини творчої, багатогранні та неоднозначні. Завдяки саме цій якості людства і прийшла ідея архітектури в мініатюрі. І ось вона втілюється завдяки сірникам. Откуда взагалі зародилась идея создания таких неординарных, неоднозначных произведений искусства? Ну, Это, видно, было во мне заложено. Я всегда искал свой путь творчестве И в школе, и в армии, и на работе что-то оформлял, делал. Чеканки, гравюры, эстампы. Ну, искал свой путь. Пробовал инкрустации. Все это. И вот когда-то так увидел работы со спичек. Объемные, которые везде так бывало на базарах продавались. Посмотрел, попробовал сделать свою одну такую работу. Но посмотрел, это примитив. Я решил сделать ради интереса такую полуобъемную работу. Сделал одну, ну, что-то интересное, понравилось всем. Начал усовершенствоваться, искать свой путь, и фон. Вначале у меня был просто ровный так фон «Синее небо», потом начал подбирать пейзажи, вписывать их в фон. И посмотрел, что это довольно интересно и даже труднее, чем сделать объемную работу. Потом заинтересовался историей Киева, как коренной киевлянин, и посмотрел, что очень много в 30-е годы было разрушено в Киеве. И решил начать воссоздавать работы, которые сохранились для потомков. Ну, вышло так, что у меня некоторые работы, вот, Церковь Богородицы Пирогощина Подоле, я еще лет 15 тому сделал, и когда-то была публикация, чтобы хорошо ее возродить. Михайловский Златоверхий собор сделал тоже. Его возродили. Многие работы, которые я делал, уже государство восстановило, возродило. Многим посетителям выставок было интересно. Я раньше была просто по текстовка, а потом я начал писать такую историческую справку. И люди не просто выставка, а типа как музей. Они читают, узнают очень много и для себя. Очень много в книге отзывов, что прочитав, идут смотреть Киев новыми глазами, и я им многое открыл. В творчості майстра мініатюр є споруди з багатовіковою історією. Вони можуть бути як українськими, так і зарубіжними, існуючими нині і вже давно зруйнованими. Та в будь-якому випадку в мініатюрах Йосипа Осташинського вони продовжують жити. Откуда беруться ідеї для створення картин? Ну, идеи как берется? Из исторических источников. Смотрю какую-то книжку, где-то что-то, упоминание, иду вот сюда в архитектурно-строительную библиотеку, которая мне очень много помогает в моей работе. Они ко мне очень хорошо относятся. и Любые мои помогают мне найти материалы. Нахожу эту работу в разных ракурсах, постройках. И вот так вынашивается идея. И пока на голове не выносится. А потом уже так осталось... Только сделать ее. Что самое трудное при создании таких вещей? Ну, трудностей много. Я вот, например, вот есть работы, мне предлагают сделать какие-то, вот говорят, вот интересная постройка. Но я начинаю смотреть, ну, интересная работа, но она, для меня уже набравшего опыт, она простая. Мне чем сложнее работа, тем интересней. Например, вот хотел сделать я собор Парижской Богоматери, Нотр-Дам. И два года я доставал литературы, рисунки со всех сторон, смотрел, просматривал. Но ну, очень много там нюансов в этой постройке. Но чувствовал, что еще не созрел, еще не набрался опыта. И вот пока делал другие, менее сложные работы. И когда уже через два года я мысленно каждый раз возвращался к рисункам, всем эскизам этой постройки, в голове у меня уже, ну как, уже сделал все, созрело. Ну, быстренько так, за месяц-полтора я ее сделал. Архитектура в миниатюре. Чем можно вважать у людину, яка споруджує великі будинки в малих розмірах, зодшим? И что чувствует той, кто будует из обычных сернаків. Чувствуете ли вы себя строителем, когда создаете архитектурную форму? Очень себя чувствую, тем более, что в молодости и искусствоведом хотел быть, и была мысль в архитектурно строительной поступить, но не вышло. И когда начинаю свою постройку, чувствую себя как архитектор, который воссоздает здание, постройку. Когда работа окончена, ставлю ее на стул, сажусь и любуюсь, и думаю, неужели смог сделать такую работу, хоть когда было начало работы, были сомнения, выйдет или нет, и... Каждая работа, когда окончена, это, я считаю, для себя, считаю, как все равно, что олимпийскую медаль. Смог сделать, смог преодолеть, смог сделать эту работу. Какой-то еще шаг вперед сделал в своем творчестве, в своих, в своих успехах. И архитектор, и строитель в одном лице. Да, в одном лице. Тут искусствоветы, и, и реставраторы, и архитектор. Тут в одном лице все выходит. И историк. Все в одном лице приходится быть. И это мне нравится, и я это... получаю удовольствие от этого. Маленькие сырнички, але когда бачиш, що можна з них робити, то розумієш, що це велике мистецтво. А зодчий, він із сирниками зодчий.